الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त दुनिया के हालात बड़ी तेजी से तबाही की तरफ बढ़ रहे हैं और खास तौर पर В настоящее время из-за положения в Сирии ситуация в мире очень быстро развивается по пути разрушений. अरब दुनिया में Это может привести к очень большим разрушениям не только в Сирии, но и во всем арабском мире. बैरूनी ताकतें शामिल हुई और Если в войну в Сирии вмешаются другие силы, दुनिया ही नहीं बल्कि то не только арабский мир, बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचेगा но и некоторые другие азиатские страны понесут большой ущерб. ना अरब हुकूमतें समझने की कोशिश कर रही हैं ना दूसरे ममालिक Арабские правители и другие страны и великие державы не стараются осознать тот факт, सिर्फ शाम की जंग तक महदूद नहीं रहेगी что эта война कि ये не ограничится только Сирией, हो सकती है а может стать предзнаменованием мировой войны. हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक Поэтому мусульмане Ахмади, уверовавшие в искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, मोहम्मद रसूलुल्लाह повинуясь своему господину и повелителю, Хазрату Мухаммаду, दुनिया को саллаллаху алейхи вассалям, और हम появились для того, чтобы соединить мир со Всевышним Аллахом и создать братство между людьми и установить мир. को तबाही से बचाने के लिए बहुत ज्यादा Мы, мусульмане Ахмади, сейчас нуждаемся в том, чтобы уделить особое внимание мольбам для спасения мира от уничтожения. हमारे पास दुआ के अलावा कोई जरिया नहीं जिससे हम दुनिया को Кроме молитв у нас нет никакого иного способа, कोशिश कर सकें которым мы можем попытаться спасти мир от уничтожения. से दुनिया को और बड़ी ताकतों को इन खौफनाक नताइज से होशियार कर По-видимому, мы можем только предостеречь мир и великие державы от страшных последствий войны. थोड़ी बहुत И мы уже прилагаем для этого усилия. По мере своих сил, говорит Хузур, я уже предостерегаю политиков мира и глав государств, मैं भी होशियार करता रहता हूँ कर रहा हूँ और इस पैगाम को अफराद जमात ने भी а члены общины उसी पैमाने широко распространили мое послание по многим странам мира. और सियासतदान इस बात का इजहार बड़े जोर शोर से करते हैं कि आपका पैगाम Эти политические лидеры и политики во всеуслышание заявляют, что наше сообщение отвечает запросам нынешнего времени, लेकिन जब इस पैगाम पर и мы полностью поддерживаем его. का मौका आता है तो बड़ी ताकतों की तरजीहात Но когда наступает время действовать в соответствии с этим посланием, जैसा कि मैंने कहा ये तो जाहिरी कोशिश предпочтение этих правителей меняется. हथियार Как я уже сказал, говорит Хузур, это является проявлением тех видимых усилий, के फर्ज को समेटने के लिए которые мы прилагаем, но нашим основным оружием в борьбе за мир, на которое должны обратить особое внимание мусульмане Ахмади, является мольбы. Мы должны молиться за все человечество в целом, और и особенно за всю мусульманскую умму о спасении от гибели. हमें दुआएं करनी चाहिए हज़रत मुस्लिम मऊद Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु ने आज से
88 साल पहले तकरीबन Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, 88 лет назад, शाम около 1925 года, произнес одну проповедь, связанную с положением в Сирии того времени, в которой он сказал, что история Дамаска очень древняя. ये शहर बहुत से До ислама этот город являлся центром многих религий इस्लाम में भी и имел большое значение. ये Этот город являлся также столицей ислама. और अक्सर पुराने मजहब की यादगारें इस शहर में थीं। В этом городе есть также много исторических памятников прежних религий. मुस्लिम ने जैसा कि मैंने कहा Как я уже сказал, इस शहर के बारे Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в 1925 году произнес проповедь об этом городе и Сирии по той причине, что в то время वो ये थे कि племена द्रुजियों ने जो हाँ एक कबीला है друзов उन्होंने आज़ादी की возвысили свой голос और इस о необходимости обретения свободы, वहाँ के बाकी मुसलमान भी и местные мусульмане присоединились к ним. लेकिन बाकी मुसलमान जो शहरों में रहने वाले थे वो भी शामिल हो गए। Люди этого племени жили в горах, а мусульмане жили в городах, फ्रांसीसियों की हुकूमत थी и в это время Сирия находилась под властью французов. कि इंतजामी लिहाज से Хазрат обетованный реформатор дал анализ ситуации в Сирии того времени. मुफ्ती या मौलवी भी हाकिम थे, Система управления в Сирии того времени была французская, हुक्मरान थे। но по некоторым вопросам решения принимались муфтием и муллами, то есть они также выполняли функции правителей. और मुफ्तियों के जो हाकिम थे वो Таким образом, там существовало 2 или 3 типа правителей. В целом, это государство находилось под властью Франции, करने की जायज होती но муфтии были влиятельной силой. है। कुछ कह देता उसके बारे में Они давали разрешение на издание религиозной и нерелигиозной литературы. उन्होंने मिसाल दी कि जो Если муфти был против издания той или иной литературы, то в этом случае даже губернатор не мог ничего сделать. Хазрат обетованный реформатор в своей проповеди привел пример того, उसे बयान करती है। что गवर्नर को शिकायत Ахмадийская мусульманская община получили разрешение издать литературу, को इख्तियार и она была издана. ये Но после того, как она была издана, муфти запретили ее. Когда хотели обжаловать его решение у губернатора, он сказал, что в этом деле у него нет никаких прав, и это право принадлежит муфтиям. Короче говоря, страна находилась под властью Франции. И если кто-то возвышал свой голос против политики Франции, то отношение к нему было जब मुकामी लोगों ने उठाई очень строгим. तो फ्रांस की हुकूमत ने बहुत बड़ा हवाई Когда местное население возвысило свой голос за свободу и подняло восстание, तक बम बरसाए गए। правительство Франции использовало авиацию для бомбардировки Дамаска. इसकी तारीखी इमारत को Говорят, что она продолжалась около 58 часов, मारे गए। и во время нее были разрушены многие исторические здания, и тысячи людей были убиты. क्यों वो लोग मारे गए? Почему был разрушен этот город? कि वो И почему были убиты эти люди? हुकूमत से आज़ादी चाहते थे। Потому что они хотели обрести свободу बस मसीह मौद и выйти из-под власти другого государства. एक इल्हाम भी है कि बलाए दमिश्क У Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам есть откровение. कि उस वक्त जो Бедствие Дамаска. इस हवाई हमले से Хазрат обетованный реформатор, разделов Ханку, сказал, ये इल्हाम भी पूरा हुआ। эта бомбардировка Дамаска стала исполнением пророчества обетованного Мессии алейхиссалам. Были уничтожены все исторические здания, являющиеся свидетелями истории всех религий, और तबाही потому что до этого времени Дамаск не видел такого большого бедствия и разрушений. ये बला आई थी गैरों के हाथों, जैसा कि मैंने कहा कि फ्रांस ने И это бедствие стало следствием дел иноземных сил. इल्हामात कई मरतबा भी पूरे होते हैं। Как я уже сказал, это нападение, бомбардировку Дамаска совершила Франция. और शहर को तबाह कर दिया। Некоторые предсказания исполняются неоднократно. Это бедствие, которое совершилось руками иностранных сил, продолжалось 58 часов लोग मारे गए, и полностью уничтожило город. 10,000 लोग मारे गए। लेकिन बाहर В результате этого кто-то говорит, что были убиты 2000 человек, а кто-то 20 тысяч человек. 8,000 लोग बाहर मारे गए उस वक्त।
Но определенно можно сказать то, что были убиты около 7-8 тысяч человек. कि ये बला Это большое несчастье пришло со стороны иноземных сил, से आई थी, उसमें तो ये नुकसान हुआ। нападение которых принесло अब भी आई, эти большие людские потери. अपनों के हाथ आई। और गुज़श्ता तकरीबन В настоящее время в Сирии тоже пришла беда. ये В Сирию тоже пришла беда, сотворенная собственными руками. पूरे शाम को इसने अपनी लपेट Это бедствие продолжается уже 2-2,5 года. लाख Оно распространяет разрушение по всему Дамаску и охватывает всю Сирию. По приблизительным оценкам уже были убиты около 100 тысяч человек. जो बेघर हुए, Некоторые даже называют большее количество погибших. घर भी खंडर बने हैं, बाजार भी खंडर बन रहे हैं, Миллионы людей остались без своих домов, разрушены дома, разрушены एयरपोर्ट базары, обстрелам подверглись президентский дворец, аэропорт, की कोई भी मफहूम различные здания. Короче говоря, हुकूमत के никто и ничто не находится в безопасности. शहरियों को मार रहे हैं और शहरी Военные убивают граждан своей страны, फौजी भी शामिल हैं, а люди убивают чиновников и военных и так далее. वो सुन्नियों को मार रहे हैं, Алавиты убивают суннитов, а сунниты убивают алавитов. लोग जो हैं एक कलमा पढ़ने का दावा करते हैं। И все эти люди претендуют на то, что они произносят одну и ту же калиму. ये आज़ादी के नाम पर जो कोशिश हो रही है वहाँ, जो हुकूमत के मुखालिफ हैं, अवाम हैं, Противники правительства, большинство из которых являются суннитами, इनमें и к ним присоединились террористы, стараются избавиться от существующей власти. उनकी मदद के नाम पर दहशतगर्द गिरोह भी शामिल हो गए हैं। О том, какой ущерб понесет страна в результате действий террористов, станет известно позже. इन गिरोहों से जो नुकसान पहुंचना है दहशतगर्द गिरोहों से, Но большая беда заключается в том, что это несчастье, пришедшее в Сирию в этот раз, приобретает очень страшный вид. अफसोस ये है कि ये बला जो है इस दफा जो आई, ये खौफनाक शक्ल इख्तियार करती चली जा रही है। И эти люди не знают, что действия якобы во имя свободы, अवाम और अमन के कायम करने а власти ради установления мира, जुल्म करके угнетая и противодействуя друг другу, इतने कमजोर होते चले जा रहे становятся настолько слабыми, что हैं, बड़ी ताकतें великие державы, आजादी दिलवाने, जुल्म खत्म करने, действуя во имя предоставления людям свободы, अपने मुफाद прекращения угнетения и ради установления мира, करेंगी और कर रही हैं। будут стараться обеспечить свои интересы. लेकिन ये नहीं जानते कि ये कोशिशें И они уже это делают. पेट में ले सकती हैं। Но они не знают того, что их старания могут привести к тому, что разрушение охватит весь мир. इसी तरह Некоторые государства этого региона помогают правительству Сирии. कर रही हैं। И некоторые великие державы помогают ему и поддерживают его, а некоторые великие державы стоят на стороне противников правительства Сирии. खालिद ग्रुप हैं, उनके साथ भी हुकूमतें खड़ी। Как я уже сказал, говорит Хузур, эта ситуация создала очень опасные обстоятельства. इस सूरत हाल ने, जैसा कि मैंने कहा, बड़े खतरनाक हालात पैदा करती हैं। Но горе мусульманских стран, претендующих на то, что они действуют согласно тому учению, о котором Всевышний Аллах сказал, что оно достигло своей вершины, जिसके बारे में и претендующих на то, что они कि ये अपने कमाल принадлежат к той умме, которую Всевышний Аллах назвал करने वाले हैं। наилучшей из общин, अल्लाह ताला ने заключается в том, что они при этом не совершают никаких хороших действий. काम है जो आज ये मुसलमान ममालिक कर रहे हैं। В них нет никакого чувства сострадания, ना तालीम के किसी हिस्से и они не действуют в соответствии ни с одной частью этого учения. वो खत्म हो गई है। Они полностью утратили честь
и просят у немусульман помощи для убийства мусульман. ऐसे हालात में कुरान करीम की तालीम क्या कहती है? अगर ऐसे हालात Чему учит священный Коран в подобных ситуациях? तो अल्लाह ताला क्या फरमाता Если создаются такие обстоятельства, когда две группы мусульман воюют друг против друга, है? बताने में то Всевышний Аллах призывает: फासलेहु बैनहुमा फ़इन बगत इहदाहुमा अलल उखरा फ़क़ातिलुल लती तबगी हत्ता तफ़िया इला अम्रिल्लाह फ़इन फ़ात फ़अस्लिहु बैनहुमा बिल-अदल व अक़सितु इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन। और अगर मोमिनों में से दो जमातें आपस में लड़ पड़ें तो इनके दरमियान सुलह करवाओ। если две группы из верующих вступают в сражение между собой, то примирите их. Но если одна из них притесняет другую, то сражайтесь с той, которая притесняет, пока не вернется она к закону Аллаха. Если же она вернется, то примирите их по справедливости и будьте беспристрастны. Воистину Аллах любит справедливых. Сура Аль-Худжурат, аят 10. वालों से मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला फरमाता है अदल से सुलह करवाओ और इंसाफ करो। Всевышний Аллах настолько высоко поставил справедливость, что в другом месте Он изрекает: जब दूसरी जगह फरमाता है कि किसी कौम की दुश्मनी भी तुम्हें इंसाफ से न रोके। «И пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо. अल्लाह की मोहब्बत चाहिए Если вы желаете обрести любовь Всевышнего Аллаха, а не следовать своим мирским желаниям, то вы должны вспомнить, что обязанность мусульманина состоит в том, что он должен установить справедливость по отношению к самому себе и по отношению к другим. कि हो अक़रबुल तक़वा Всевышний Аллах изрекает: और एक मुसलमान को будьте справедливы, это ближе к богобоязненности. तक़वा की तलाश करो। И мусульманину многократно повелевается искать богобоязненность. ये है कि इसराइली सदर Но как стыдно, что тот совет, который должны были давать мусульмане, дает президент Израиля. Но если даже поверить в то, что лидеры мусульманских стран совсем не думали об этом, то после того, ख्याल नहीं आया, सरबराहों को ख्याल नहीं आया как президент Израиля дал совет западным странам, тогда Организация исламского сотрудничества должна была объявить, что мы сами решим проблемы смуты, возникшие в нашем регионе. ये ऐलान करती कि И особенно в тех районах, जो भी फसाद हो रहे हैं खुद в संभालें которых проживают люди одной с нами религии. और खुसूसन उस इलाके को जो हमारे हम मजहब हैं Мы верим в одного Бога, मानने वाले हैं, हम एक रसूल को मानने वाले हैं, мы верим в одного и того же посланника, саллаллаху алейхи вассалам. Мы действуем согласно одной и той же книге इसको अपना и верим в то, что эта книга является нашим наставлением. इख्तिलाफ पैदा हो भी गए हैं Если между нами возникли разногласия и в какой-то стране начались противодействия между двумя группами, या नाजायज वजह से или началось противостояние между гражданами страны и правительством, तो हम независимо от того, законно оно или незаконно, то благодаря своему совершенному учению мы сами решим эту проблему. Но если одна из этих противоборствующих сторон подвергает притеснениям другую группу, то в том случае, если мы будем нуждаться в помощи не мусульман для устранения этих притеснений, लेकिन то в этом случае мы возьмем у них технику или оружие, но план действий по установлению мира будет нашим, и люди, осуществляющие реализацию этого плана, тоже будут нашими людьми. तो किसी गैर को जरूरत И если бы наши мысли и действия были бы такими, то никакое другое государство не осмелилось бы смотреть на эти страны с плохими намерениями. किसी को किसी मुल्क से क्या Находясь за тысячи миль от какой-то страны, какой может быть интерес к ней, кроме того, чтобы завладеть богатствами этой страны, или внушить страх противостоящему государству, или доказать свое превосходство над маленькими и бедными странами, создавая в них мятежи и смуту для их подчинения. उस पर अपनी ताकत का रोब डालने के लिए Короче говоря, слабостью мусульманских стран छोटे मुल्क हैं जहाँ फसाद हो रहे हैं जेर नगीन является то, что они забыли свое учение, बहरहाल मुसलमान ममालिक की कमजोरी है
то время как правительство одной из держав объявляет, что даже если ООН не даст разрешения для нападения на Сирию, она совершит это нападение, и это является ее правом. Аргументы, которые они приводят в качестве доказательства этого своего права, звучат по-детски. ООН не может диктовать нам, какую внешнюю политику нам вести. О какой внешней политике вот здесь может идти речь? Когда враждебность возрастает сверх всякой меры, и это ослепляет настолько, что кажущиеся образованными людьми говорят глупости. Они кажутся нам очень умными людьми, но они говорят как глупцы. Находясь за тысячи миль от этой страны, какое отношение вы имеете к происходящему в ней? Если кто-то и имеет к этому отношение, то только ООН, потому что Сирия является членом ООН. Но у нее нет никакого договора ни с одной страной об оказании помощи в решении ее внутренних проблем. Если смута в этой стране не несет вам никакой прямой угрозы, то о какой внешней политике в этом случае может идти речь? Короче говоря, я не понимаю этой логики, говорит Хузур. По-моему, это является просто проявлением упрямства и имеет цель путем низких усилий доказать свое превосходство. Так не может быть установлен мир в мире. Для установления мира необходимо следовать принципу справедливости, и ни одно красивое учение не соответствует принципу справедливости, кроме учения ислама, которое гласит: «И пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо». И я много раз, говорит Хузур, обращал внимание лидеров мира на это учение о справедливости. Если действовать в соответствии с учением этого аята Священного Корана, то будет установлен мир. Если ООН будет следовать принципу справедливости, основываясь на этом учении Корана, то в мире будет установлена справедливость. Все страны должны стараться решить проблему угнетения, где бы они ни возникали. И чтобы не было такого, чтобы кто-то имел право вето, и кто-то имел право, несмотря ни на что, выполнять свои желания. И здесь не идет речь о внешней политике какой-то страны. Затем одна из стран заявляет, что для установления мира мы не будем посылать сухопутные силы, а будем совершать воздушные нападения. То есть они говорят, мы полностью разрушим этот город и эту страну, как мы делали и раньше. Они будут убивать невиновных людей, они будут убивать детей, будут убивать женщин, как они желали это раньше в Ираке и Ливии. Что они получили там и что они хотят получить здесь? Там были разрушены города, и мир не установлен до сих пор. Всевышний Аллах сделал так, что им был дан убедительный ответ. Только вчера президент России написал в своей статье, что принятие вами единоличного решения не является справедливостью. Для чего тогда надо было создавать ООН, если принимать решение таким образом? Он написал об этом очень ясно. И это то послание, которое мы часто передаем миру. Что это за послание? И если так будет продолжаться, то итог ООН будет таким же, каким был итог Лиги Наций. Безусловно, он сказал правильно. Далее в Египте было свергнуто правительство, руководствуясь якобы соображениями в интересах людей, потому что там не соблюдались права людей. А то правительство, которое сейчас находится у власти в Египте, для того, чтобы удержаться у власти, безжалостно убивает людей. Поведение предыдущего правительства, безусловно, было неправильным и являлось правительством религиозных фанатиков и экстремистов, и это вызывало беспокойство великих держав. Они задавались вопросом, что будет дальше.
अमेरिका में एक जर्नलिस्ट ने बड़े अखबार के मुझे सवाल किया कि В США один журналист, представляющий крупную газету, спросил у меня, какие теперь есть возможности для установления мира в Египте после этого события. Я ответил ему, вы свергли правительство в Египте, чтобы он оказался под вашим влиянием, чтобы оно оказалось под вашим влиянием. Но вы ошиблись в своих оценках. Люди, пришедшие к власти в Египте, не следуют ни вашим желаниям, ни желаниям людей в этой стране. Большинство населения этой страны против этой власти, и огонь ненависти еще не погас. Вы увидите, что спустя несколько месяцев снова прольется кровь, как она уже пролилась. Но она пролилась намного раньше, чем я предполагал. И события, происходящие в Египте, свидетельствуют об этом. Причины беспокойства, возникающего в мусульманских странах, могут быть разными, и повод для их беспокойства может быть обоснованным. Но смута в этих странах появляется тогда, когда великие державы неправильным образом вмешиваются в их внутренние дела. В начале 2011 года, говорит Хузур, когда я произнес на эту тему 3 проповеди, я объяснил, что какими бы планы действий, видимые или скрытые, не принимали великие державы, якобы ради установления там мира. По причине тех обстоятельств, которые сложились в мусульманских странах, они в конце концов нанесут ущерб мусульманам. Эти великие державы никогда не позволят пострадать своим интересам. Вот посмотрите, когда возникла смута в период правления Хосни Мубарака, против него развернулась широкая пропагандистская кампания. В этой смуте были поддержаны люди, выступающие против него, и он был отстранен от власти. Но когда новое правительство не стало заботиться об интересах людей, то к власти пришла армия, и она пролила больше крови, чем правительство Мубарака. И тогда никто не проявил сострадания к людям, и никто не называл это лицемерием. Короче говоря, правителям мусульманских стран, даже в сложившихся обстоятельствах, следует вспомнить о своей чести и достоинстве, и забыв о своих личных интересах, они должны думать об интересах всей мусульманской уммы. Но это будет возможно только тогда, когда в сердцах правителей и в сердцах людей появится богобоязненность. И это произойдет тогда, когда вместе со светом любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, вы будете стараться следовать его примеру, и это произойдет тогда, когда правители и народ, ощущая боль святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, за свою умму, будет стараться действовать согласно его учению. Сейчас, говорит Хузур, я представлю вашему вниманию некоторые наставления святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, которые обращают внимание правителей к тому, каким должно быть их поведение и к выполнению ими своих обязанностей, а также обращают на это внимание людей. Сначала я представлю несколько хадисов о правителях. Хазрат Абу Хурайра, разъяллаху анху, повествует, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Тот день, в который не будет никакой тени, кроме тени Аллаха, Всевышний Аллах дарует 7 людям место в тени своей милости. Первый из них – имам Адель, справедливый имам». Вот насколько важна справедливость. Хазрат Абу Саид, разъяллаху анху, повествует, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «В судный день самым любимым из людей и ближе всех ко Всевышнему Аллаху будет справедливый правитель. И самым нелюбимым и дальше всех от Всевышнего Аллаха будет притесняющий правитель». В следующем повествовании святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если тот, кого Всевышний Аллах поставил во главе людей и назначил ответственным за них, не полностью выполняет свои обязанности по отношению к людям, то после его смерти Всевышний Аллах сделает для него запретным рай».
फिर एक रिवायत में आता है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से किसी Затем есть еще одно повествование. Кто-то задал вопрос Хазрат Айше, разъяллаху анха. Вопрос. И она ответила: я передаю вам те слова, которые я слышал от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в этом доме. Он сказал: «О Аллах, когда ты сделаешь кого-то из моей умы обладателем власти в каком-либо деле, и он будет относиться к людям моей умы строго, то ты тоже отнесись к нему строго. И когда ты сделаешь кого-то из моей умы обладателем власти, и он будет относиться к людям из моей умы с милостью, то ты тоже отнесись к нему с милостью». तो ये है हुकाम के सोचने की बातें, सरबराहों के सोचने की बातें। Это те вещи, о которых должны подумать правители. मुसलमान होने का Если они хотят обрести тень милости Всевышнего Аллаха, а у человека, претендующего на то, что он является мусульманином, конечно, есть такое желание, का पसंदीदा अगर बनना है, то в этом случае ему необходимо следовать справедливости. ज़ाती मुफादात से बाला होकर Для того, чтобы стать любимым Всевышним Аллахом, необходимо прекратить угнетение и принимать решения, ставя свои интересы अगर जन्नत में जाने की ख्वाहिश है, выше интересов своего народа. खैर खाई करनी होगी हर एक की, वरना आंसर ने फरमाया दोज़ख तुम्हारा जगह Если есть желание попасть в рай, то надо желать всем добра, не делая никаких различий. हदीस है। ये दुआ В ином случае, как сказал святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, करने वाला अमीर है, ваше место в аду. और जो नरमी करता है तो उस पर नरमी कर। Последний хадис о правителе, который я хочу привести, является мольбой. ईमान रखने वाले को दर्जा के रख देती है। अल्लाह करे कि हमारे О Аллах, строго отнесись к тому правителю, который строго относится к людям, и будь мягок к тому правителю, который мягок с людьми. Эта мольба приводит в трепет каждого верующего человека. Дай Аллах, чтобы наши мусульманские правители образумились, поразмышляли об этом и поняли. Затем есть хадис, содержащий его повеление о том, как должны вести себя в такое время люди и как они должны относиться к правителям. Хадрат Зайд бин Вахаб, разъяллаху анху, передал, что он слышал от Абдуллы бин Масуда, разъяллаху анху: святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал нам: ऐसी बातें после меня вы увидите, что ваши права нарушаются и другим отдается предпочтение, и вы будете видеть вещи, которые вам не будут нравиться. Сподвижники спросили: о посланник Аллаха, что вы приказываете нам делать в это время? Он сказал: выполняйте свои обязанности по отношению к правителям того времени и просите у Аллаха то, на что вы имеете право. खून खराबा जो है По этой причине в исламе не разрешены забастовки, इजाजत नहीं। мятежи अगर अल्लाह ताला से и лишение людей их прав. तो अल्लाह ताला फिर ऐसे फैसले फरमाता है Если вы хотите, чтобы вам были возвращены ваши права, то просите об этом у Всевышнего Аллаха. रवायत में И в этом случае Он принимает такое решение, которое недоступно пониманию мира. कि या रसूलल्लाह, Затем есть повествование, в котором один сподвижник обратился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, с вопросом: «О посланник Аллаха, что вы приказываете нам делать в том случае, когда над нами поставлены такие правители, которые требуют от нас то, на что они имеют право, но не дают нам того, на что мы имеем право?» से इराज किया। उसने अपना सवाल फिर दोहराया। Хузур говорит: мусульмане Ахмади из арабских стран тоже задают мне такой же вопрос. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ничего не ответил на его вопрос. Он повторил свой вопрос во второй раз. मुश्किल करवाने की कोशिश की। И святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, снова ничего не ответил. А когда он задал свой вопрос в третий раз, तब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, Ашас бин Каяс притянул его к себе и заставил его замолчать, बात सुनो और उनकी чтобы он понял, что святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, не понравился этот вопрос. उनसे होगा और जो Тогда святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: तुमसे होगा। в таких случаях слушайте своих правителей и повинуйтесь им. С них будет спрошено о тех обязанностях, которые были поручены им, а с вас будет спрошено о тех обязанностях, которые были поручены вам. В следующем хадисе कि हमने इबादा बिन सामत के साथ पास गए, Джунада бин Аби Умайя повествует: अल्लाह तुम्हारा भला करे। мы пришли к Убаду бин Самит в то время, когда он болел, и сказали ему: सुनी हो да будет добр к тебе Всевышний Аллах, расскажи нам хадис, который ты слышал от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने За это Аллах поможет тебе. Он сказал: святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, послал кого-то за нами, и мы пришли к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и дали ему баят, обет верности. तलखी में भी
В этом баяте мы обещали, что мы при любых обстоятельствах и в радостях, и в горестях, в стеснении, облегчении, и даже в случае нарушения наших прав, мы будем слушать Его и повиноваться Ему. И Он, мир и благословение Аллаха да пребывает с Ним, взял с нас обещание, что если над нами будет назначен наместник, то мы не будем спорить с Ним, за исключением тех случаев, если Он проявит явное неверие, о чем у нас есть довод от Всевышнего Аллаха, священный Коран. Здесь идет речь о таком неверии, о котором у нас есть явный довод, а не принимать такие фетвы о неверии, которые сейчас принимают богословы. Хазрат Абу Зар повествует, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, передал слова Всевышнего Аллаха в хадисе Кудси: «О мои слуги, я сделал запретным для себя притеснение и сделал запретным их для вас, поэтому не притесняйте друг друга». Так что, если вы хотите уберечь себя от вопросов Всевышнего Аллаха, то выполняйте свои обязанности должным образом. А что касается правителей, то их дела находятся на рассмотрении у Аллаха. Продолжайте взывать с мольбами к Аллаху. Как я уже сказал, повиноваться правителям можно только в случае нарушения. Не повиноваться правителям можно только в случае нарушения ими ясных шариатских повелений, а не на основе какого-то своего собственного понимания. Как, например, сейчас относятся к мусульманам Ахмади в Пакистане. Им запрещают произносить калиму, запрещают совершать молитвы и произносить мусульманское приветствие. Мы являемся мусульманами, они требуют, чтобы мы нарушили повеление священного Корана и шариата. Но вы не должны этого делать. Кроме этого, вы обязаны соблюдать все законы страны. Суть учения о запрете совершать притеснение, о котором говорится в последнем прочитанном мной хадисе, состоит в следующем. Не притесняйте друг друга. Правители не должны притеснять народ, а люди также не должны для возврата себе своих прав совершать такие действия, которые свидетельствуют о том, что они совершают притеснение. Теперь обязанностью правителей народа является посмотреть, действуют ли они согласно этому учению. Достигают ли правители уровня справедливости? Действуют ли они согласно этому учению, беря Аллаха в свидетели каждого своего решения? И действуют ли они согласно его учению? А люди должны посмотреть, действуют ли они, говоря: «Мы слышали и мы повинуемся, выполняя приказы своего правителя, за исключением тех случаев, когда он нарушает ясные шариатские повеления Всевышнего Аллаха». Молится ли народ с рыданиями только своему повелителю против своих правителей-притеснителей? Если сегодня есть кто-то так молящийся своему повелителю, то это только мусульмане Ахмади. А если сейчас на земле нет таких людей, то мы вернемся в то состояние, которое описано словами, «порча появилась на суше и море». И такой период времени должен был наступить для мусульман. Согласно предсказаниям священного Корана и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, такие обстоятельства среди мусульман должны были сложиться в период обетованного Мессии и обещанного Махди, мир ему. Поэтому мусульманские правители и народ нуждаются в том, чтобы для отделения мятежей и смут они искали того, кто ниспослан Всевышним Аллахом согласно его обещаниям, и присоединились к нему. Над откровением Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, бедствия Дамаска особенно глубоко должны поразмышлять народ Сирии и все мусульмане. И они узнают и поймут, что этот пророчествующий ниспослан Всевышним Аллахом. Они должны услышать его слова, потому что в этот период нет никого другого, ниспосланного Всевышним Аллахом и являющимся наставником. В ином случае из неправильного поведения этих стран пользу будут извлекать организации религиозных экстремистов или организации, создающие свои правительства якобы во имя религии. И это приведет к таким массовым убийствам, что вы даже представить себе не можете. Пусть Всевышний Аллах даст разум мусульманским правителям и народам, чтобы они поняли суть повеления Всевышнего Аллаха, и помогайте друг другу в благочестии и богобоязненности, и чтобы они стали развивающимися в богобоязненности и добре, и стали распространяющими любовь и овладевающими сердцами.
Невозможно управлять страной без того, чтобы не овладеть сердцами людей, без того, чтобы не соблюдать права людей. Каждый мусульманский лидер нуждается в понимании духа этого. Посмотрите на свою историю, в которой был тот период, когда христиане, увидев справедливость мусульманского правительства, молились о том, чтобы поскорее избавиться от несправедливых христианских правителей и оказаться под властью мусульманского правительства. Сегодня совсем другое время, когда мусульманин относится несправедливо даже к мусульманину. Вместо того, чтобы быть милосердными друг к другу, они рубят головы. Мусульмане для того, чтобы жить в мире, приезжают в христианские страны и просят там убежища. Они приезжают, чтобы обрести справедливость, и приезжают для того, чтобы жить свободно. Дай Аллах, чтобы мусульманские правители осознали свои обязанности. И дай Аллах, чтобы до них дошло наше послание. Дай Аллах, чтобы наше послание дошло также до правителей западных стран и великих держав. Как я уже сказал, говорит Хузур, это послание различными путями уже дошло до них. И существует большая вероятность того, что действия, предпринимаемые против Сирии, выйдя за ее пределы, охватят весь мир. Поэтому обязанностью каждого мусульманина Ахмади, будучи преданным своей стране, особенно мусульман Ахмади, живущих в западных странах, предупредить политиков этих стран об угрозе гибели. Мы молимся Всевышнему Аллаху о том, чтобы Он даровал миру возможность уверовать в правдивость обетованного Мессии алейхиссалам, чтобы Он даровал правителям и людям возможность выполнять свои обязанности по отношению друг к другу, и чтобы они, закончив гражданскую войну, спасли свои страны от гибели. Пусть Всевышний Аллах раскроет глаза правителям Европы и Запада, чтобы они последовали справедливости, спасли мир от угнетений и притеснений и старались соблюдать права самой маленькой страны, и не помогали какой-то стране только ради своих интересов, а напротив, делали это только ради соблюдения ее прав. Пусть Всевышний Аллах убережет каждого члена общины от беды этих обстоятельств, и особенно мусульман Ахмади в Сирии, которые испытывают сильные страдания в связи со сложившейся ситуацией. Всевышний Аллах не спаслал Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам угрожающее откровение о Сирии в словах бедствия Дамаска. О Аллах, поскорее создай средства для прохлады наших глаз, исполняя неспосланное Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам радостное откровение. За тебя возносят мольбы святые Сирии и слуги Аллаха из Аравии. Дай Всевышний Аллах, чтобы весь арабский мир побыстрее встал под духовное знамя Мессии Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы беспокойство арабского мира, которому мир дал название «Арабская весна», стало источником духовного, а не мирского благословения, и эти люди стали возносящими мольбы за Хазрата обетованного Мессию алейхиссалам, и вместе с ним стали распространяющими по всему миру учение о любви и мире. Пусть Всевышний Аллах дарует нам понимание необходимости выполнять свои обязанности, и чтобы мы стали впитывающими милости Всевышнего Аллаха, и всегда были наставляющими мир к истине, и всегда были устанавливающими мир и справедливость, и были распространяющими это учение. Да спасет Всевышний Аллах этот мир от страшных разрушений войны. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر